Ну а сегодня покажем, как работает эта печь-камин. Напомню, это печь Blackstone 13. И разожгем. Используем такие вот дополнительные поджиги, чтобы у нас легче это все горело. Укладываем и поджигаем. Сейчас ждем, когда это все разгорится. Напоминаю то, что желательно протопить печь перед установкой на улице, чтобы вся краска впиталась, чтобы все масла сожглись, чтобы уже в доме не было посторонних запахов. Но и ничего страшного, если вы ее протопите непосредственно дома. То есть для этого необходимо открыть окна, двери, чтобы вся эта гарь выветрилась. Гарь, она не остается в помещении, вся выветривается. Ну, давайте еще раз пройдемся по функционалу. Напомню, когда мы разжигаем, мы открываем нижний поддув. Сейчас у нас открыт он на максималке. Вот это мы закрываем, так открываем. Открываем мы для получения активного горения, для розжига. Когда нам нужно поставить печь уже в замедленное горение подовое, мы открываем вот этот вот рычаг, тянем на себя. И при этом открывается у нас канал, который доставляет воздух к верху топки через вот этот вот перфорированный зуб-отбойник. Чтобы здесь обзор всегда был красивым, есть регулировка поддува воздуха на вот это стекло. Всегда его желательно держать открытым максимально вот в этой позиции. Здесь мы перекрываем эту подачу воздуха, так мы открываем ее. Один из немаловажных моментов, когда вы начинаете топить печь, это открыть шибер-заслонку. Открыто в положении, вот этот рычажок у нас смотрит наверх, закрыто в бок. Его нужно открыть обязательно для того, чтобы у нас появилась тяга и дым не пошел в помещение. Камин горит очень красиво, сейчас вы можете это наблюдать. И по всем вопросам приобретения и монтажа обращайтесь к нам по телефону в описании.